Вы на канале Пользы.нет, меня зовут Саня, и здесь только быстрые обзоры и долгие стримы. И сегодня, вопреки всему, несмотря ни на что, вы увидите обзор на ультра крутой игровой смартфон. Чем он крут? 120 Гц экрана, 1500 нит максимальная пиковая яркость, это очень много. Snapdragon Gen 2, это очень круто, последний процессор. Здесь UFS версии 4.0, это внутренняя память максимально быстрая, имеет возможность заряжаться напрямую от зарядки, минуя аккумулятор, и это значит, аккумулятор у вас не умрет. Есть RGB подсветка у кулера. Кулер здесь получается внутри. Сенсорные кнопки, переключатель на игровой режим и еще много всего. Помимо этого, неплохие камеры, к слову, за свою стоимость. Он может снимать даже 8К, но, разумеется, у него хватает недостатков. Какие недостатки, какие результаты тестов и все остальное вы увидите, разумеется, в ролике. Напоминаю, меня зовут Саня, канал Польза.нет. Не забудьте прожать лайк, подписаться и не забудьте, что уже есть у меня тайм-коды. Можете перепрыгивать к, допустим, примерам камер, либо к концу к резюмирую, там как раз я перечислю все недостатки и все мои претензии к данному девайсу. Спойлер, за те деньги, что я его приобрел и приобрели мои подписчики, это топовый аппарат. Смотрим. Распаковка. У меня на руках китайская версия данного смартфона, но глобалка также уже есть в продаже, хотя по железу она и не отличается. Единственная зарядная вилка у вас будет не китайская. Поставляется данный смартфон в интересно оформленной упаковке в стиле комикса, на которой есть название и краткие характеристики смартфона. Вспоминаем, что такой же комикс есть, допустим, подобный у ROG, и когда ты его активируешь, можешь посмотреть этот комикс с пакинга. Пакинг здесь стандартный. В комплекте мы имеем прозрачный пластиковый чехол довольно сомнительного качества, потому что он приходит в негодность буквально через 3 дня использования. Краткое руководство, сам смартфон с наклеенной защитной пленкой, блок питания с китайской вилкой и разъемом Type-C на 65 Вт. Кабель для зарядки и ключ для извлечения прорезиненного слота под 2 нано-сим-карты. Карту памяти запихать сюда нельзя, к сожалению. А хотелось бы, ведь смарт-игровой. Вес смартфона составляет 226 граммов, а вместе с чехлом 245 граммов. Габариты не скромные, 164 на 77 на 9,5 мм без блока камер. Розыгрыши море, читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это 5 Mi Band 7 серии, разыгрываются за лайк, подписку и комментарий к любому видео ежемесячно. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, как раз там я и постил его, когда он стоил 48, этот смарт. Плюс еще 5000 баллами давали на Али, сейчас курс другой и цены не такие приятные, но если посмотреть, сколько он стоит в глобале у нас, диву даешься. Не будем о грустном. Подписывайтесь с колоколом, перейдем же к игровому смартфону. Полетели. На выбор есть 3 варианта данной модели. Это матово-черный, черный и с прозрачной тыльной частью. И практически такой же белый. По мне, если брать, то только прозрачный. Дизайн смартфона эпичный. Хоть это и игровой смартфон, выглядит по мне он стильно. Притом без чехла, он прямо еще и дорого выглядит. Рама алюминиевая, тыльная часть выполнена из стекла. Грани прямые, без каких-то закруглений. И если это учитывать, даже при длительном использовании смартфонов в стоковом чехле руки не устают. Грани у меня дискомфорт не доставляют, хотя по идее должны. Грамотно они сделали все. Сборка, как и качество материалов, по мне отличная. На корпусе расположили различные надписи, элементы дизайна, кнопку питания, качели регулировки громкости, разъем USB Type-C OTG версии 3.1, микрофоны и 2 основных динамика. По звучанию мы имеем здесь довольно громкое стерео DTS-X Ultra с частотой 384 кГц, но верхний динамик звучит значительно хуже, чем нижний, да и качество звучания не топовое. Я бы даже сказал, что ниже среднего. Проще говоря, здесь не чистое стерео, а полуторка, и она довольно печальная, но не мрачная. В настройках на смартфоне можно найти различные предустановки звучания, установлены линейные двигатели с 2 осями X, вибрация тактильно приятной, но опять же топовой ее точно не назовешь. ИК-порт не завезли, а вот мини-джек в наличии, за что отдельное огромное спасибо, все-таки это игровой смартфон. Мне встречались игровые смарты без аудиоразъема, что странно, там уже люди используют либо Type-C-шные провода, либо переходник, потому что никто пока не придумал идеальных ТВС-ок для профессиональной игры на смарте. Хотя вы можете со мной поспорить. И те же анкера для Oculus, как вы помните, с отдельным чипом, у них уже задержка прям вообще незаметная. Также на корпусе есть отверстия для забора и вывода воздуха. Что с ними произойдет через полгода-год, я думаю, вы и так догадываетесь. Внутри смартфона установлен
вентилятор для охлаждения, который видно через стеклянную тыльную часть. К слову, он даже во время зарядки включается. Все это дело можно отключить, можно настраивать. Первое время нервирует прямо сильно, потом привыкаешь. Понятно, что люди и к одиночке за год привыкают, но вот, чтобы вы понимали, раздражать поначалу точно будет этот вентилятор. Потом, наверное, привыкнете вы окружающие. RGB подсветка, как вы уже заметили, в наличии. Выглядит она ненавязчиво. Персонализировать подсветку можно, как и использовать ее в качестве индикатора уведомлений, что стандартно. К слову, в андроидах скоро появится на Always On Display такая функция, обещает все нам Google. Но это лирика, а не лирика то, что данный вентилятор с RGB подсветкой, пусть выглядит и хорошо, но через эти дырочки, когда ты на него смотришь, у тебя ощущение, что у тебя китайская какая-то игрушка в руке, а не топовый смартфон. Хотя он является топовым. Подсветка поддерживает 16,8 миллионов цветов, 4096 уровней яркости и алгоритмы синхронизации звука и света. Все, что вы хотели, чтобы устроить аквадискотеку. Правда, воды боится данный смартфон. Красный переключатель для быстрого включения игрового пространства и сенсорные триггеры с частотой 520 Гц и скоростью отклика 7,4 миллисекунды. Что смешно, я за триггеры механические, но эти триггеры сенсорные, удобные, мне понравились. Хотя лучше сенсорные триггеры я встречал в Realme GT Master Explorer Edition 2, которые даже через чехол работали, вот те прям по ощущениям быстрее откликались, чем эти. Но дело, мне кажется, не в самой железке, а конкретно в прошивке, потому что ZTE это всегда ZTE. Насчет игрового пространства, топовым я его не назову, потому что даже у Realme, у бренда BBK, либо у Xiaomi, игровое пространство у обычных смартов ничуть не хуже, чем это. Я бы даже сказал, что более интуитивно понятно, не говоря уже о всяких Asus'ах. Настроить силу нажатия команды и тому подобное, отмечу, можно. Есть отдельные приложения, можете ползать, но все довольно аскетично по сравнению с флагманами брендов А-эшелона. Разумеется, есть игровая помощница, кому-то она, возможно, будет полезна, но я так не думаю. Еще раз, я не хейчу данные смартфоны, я раз 50 за ролик вам скажу, что это просто нереальный топ за свои деньги. Но у него есть свои минусы. Смартфон здесь оснащен AMOLED-экраном на 6,8 дюйма, разработанным совместно с BOE Technology. И все было бы очень круто, но я напоминаю, что это прошлый век. Почему? Потому что здесь нет LTPO. Никакого прыжка от 1 Гц до 120 Гц здесь не будет. Разрешение экрана абсолютно стандартное, 2480 на 1116 пикселей. Используется технология UDC второго поколения. И вы мне скажете, было бы больше разрешения, он бы быстрее разряжался. Да, но у вас бы был выбор, и вы могли бы этот смартфон как читалку использовать при большей плотности пикселей. Хотя здесь она тоже неплохая. Но все-таки это флагман. Матрица экрана абсолютно плоская, за что огромное им спасибо. Дисплей покрыт стеклом Corning Gorilla Glass 5 серии. Соотношение экрана к корпусу 93,7%. Глубина цвета 10 бит с поддержкой 16 миллионов цветов и цветовой гаммой 100% DCI-P3. Имеется сертификация защиты глаз SGS низкий синий свет. Плотность пикселей 421 ppi, что хорошо, но опять же, повторяюсь, это не топово. Яркость обычная 550 нит. С включенной автояркостью максималка составляет 1500 нит. При прямом попадании света на экран яркости достаточно, ко всему еще неплохой запас по яркости все-таки есть. Есть режим расширенного дисплея для усиления яркости и контрастности, но данная функция по факту бесполезна, так как при включении данной функции заметных изменений я вообще не видел. Частота обновления экрана 120 и 60 Гц, авторежима нет. Отмечу, что есть функция интеллектуального переключения частоты обновления от 60 до 120 Гц при снижении яркости. Но вряд ли вы будете на низкой яркости играть. Включить или выключить эту функцию можно также во вкладке режима разработчика. Тач на 720 Гц. Показатели шума средние, выше 27% шум не поднимается, что неплохо. У меня лично глаза от экрана не уставали. Автояркость работает корректно, Always On Display на борту, но простенький, без отображения уведомлений и тому подобного. Мультитач, разумеется, в наличии, экран без каких-либо проблем откликается на 10 касаний одновременно. Разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного в экран, и распознавания лица. Все работает без нареканий. Подбородок у экрана есть, но он прямо минимальный, можно сказать, его нет. Экран яркий, с отличной цветопередачей и плотностью пикселей, но ничего сверхъестественного в нем нет. Настроить цветовую гамму и температуру можно, персонализировать экран тоже. Плюс экрана в том, что фронтальная камера спрятана под экран, но минус для самой камеры, так как качество прямо ужасное, хуже, чем у обычных фронталок. И опять же, в определенных сценариях использования вы можете ее заметить, особенно, допустим, когда вы включите Twitch тот же и будете с него стримить. А вдруг? Процессор Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, очень круто, самый последний на данный момент, с техпроцессором 4 нанометра, 8 ядрами и максимальной частотой 3,2 ГГц,
графический процессор Adreno 740, притом почему-то в операционке можно отдельно попытаться обновить у графического процессора прошивку. Очень странные дела, но вот есть. У меня ничего не прилетало, и это хорошо, потому что мне кажется, что, это ненормально. Если обновлять, то все сразу, и процессор обвес, правильно? Система охлаждения из 11 слоев ICE от Nubia и вентилятор с частотой вращения 20 тысяч оборотов в минуту. Система охлаждения отрабатывает отлично, но вот вентилятор по факту иногда бесполезен, так как при прогонке смартфона в тестах разница в нагреве смартфона с включенным или выключенным вентилятором всего пару градусов. Хотя, возможно, на длинной дистанции это будет критично, во-первых. Во-вторых, вполне возможно, это потом еще и сохранит долговечность вашего устройства. Вдруг вы не на год его покупаете. Интерфейс Red Magic OS версии 6 на базе Android 13 версии. Оперативная память LPDDR5X доступна на выбор 12 или 16 гигабайт. Внутренняя память UFS 4.0 на выбор 256 или 512 гигабайт. Странно, что нет терабайта, учитывая, что это игровой смартфон, и при том, что он игровой, нет возможности запихать карты памяти. То есть и не туда, и не туда. Имеется поддержка Wi-Fi 7 серии, поддержка 5G сетей отсутствует. А для 4G 7 и 20 бенд на борту. Связь смартфон ловит хорошо, звучание во время разговора приемлемое, микрофоны и датчик приближения не подводили. Запись разговора в стоке отсутствует, если у вас глобалка, но ее можно активировать. В китайской версии она есть. Bluetooth версии 5.3, NFC на борту, что хорошо, закидываем MirPay и оплачиваем. GPS-тест в городских условиях показывает точность до 3 метров, что стандартно для Qualcomm. К слову, по поводу NFC-модуля, почему-то именно программа его у меня не определяет, хотя он точно есть. В PC-марке смартфон выдает отличные 15 часов 10 минут с включенной автояркостью, и считайте, что на 60 Гц, потому что автояркость включает низкую герцовку, но все равно 15 часов это нереально круто. Поддержка Quick Charge 5 версии и функция обходной зарядки, при которой смартфон работает от сети, обходя аккумулятор, оставляя его фактически в девственном виде. Это великолепно. Заряжается от зарядки на 65 Вт от 0 до сотки он за 47 минут. У меня беспроводной зарядки здесь нет. За 1 час просмотра видео на YouTube при максимальной яркости по Wi-Fi уходит 6%. В играх при одновременном стриминге в Твиче уходит 19%. Но, вопреки всему, несмотря ни на что, в играх данный смартфон у меня подфризивал. Притом и в Геншине, и в PUBG на максималках. Везде. Я не знаю, либо это моя модель, либо у них с прошивкой, как всегда, у ZTE. То есть, если вы возьмете любой Asus, либо Black Shark, который уже вроде бы приказали долго жить, и сравните по ощущениям от игры ZTE и эти смартфоны, вы точно увидите проседание по FPS. Во всяком случае, Nubia у меня не первая, и я с этим уже сталкивался. Притом, фризы могут быть, допустим, как у меня было, через 15 минут, потом они через пару минут исчезают, потом опять какие-то фризы. Игра была, разумеется, всегда по Wi-Fi. В целом, идеально он, к сожалению, не работает. В общем, он справляется с играми отлично, но встречал я и получше. Яркость не снижается, но для этого нужно в настройках отменить сброс яркости, потому что, когда я проводил некоторые тесты, я не знал, что в игровых настройках надо отключать автоматический сброс яркости, и смарт у меня реально в 3 раза сбрасывал яркость во время тестов. Хорошо, что программно все можно поменять, правда? Перейдем же к тестам. Тротлинг-тест проходит на 100 потоках при 30 минутах с довольно неплохими результатами. Вы их видите на экране, но они не лучшие, которые я видел. Возможно, у кого-то они проходят лучше. У меня вот так. В Geekbench 5 в синглкоре 879, в мультикоре 4592. Что он выдал в 3D-марке, вы видите, все хорошо, и я вам скажу, что по поводу 3D-марка он проходил все это дело не в морозилке, это отлично. В Antutu выдал результат в космические 1 миллион 300 тысяч попугаев. Storage-тест показал великолепные 135 тысяч. Результат 45-минутного стресс-теста вы видите на экране, как и результат теста искусственного интеллекта в 3 миллиона 843 тысячи баллов, и это прям очень круто. По камерам. Основной блок стальной части состоит из 3 сенсоров и LED-вспышки. Основной сенсор Samsung GN5 на 50 мегапикселей, широкоугольный сенсор на 8 мегапикселей с углом обзора в 120 градусов и макросенсор на 2 мегапикселя. Оптическая линза SMOS, запись видео доступна с основного модуля в максимальном разрешении 8К, в 4К 60 FPS также имеется. Оптической стабилизации нет, а вот цифровая на борту. И отрабатывает она неплохо, но на 8К, разумеется, ее нет. Но я и не снимаю на 8К. Фронтальный сенсор на 13 мегапикселей, замаскирован он по центру верхней части экрана. Максимальное разрешение для съемки видео 1080p 30 FPS. На борту имеются стандартные вспомогательные функции для фото и видеосъемки. Основной сенсор показал себя хорошо. Качество фото и видео плюс-минус, как в среднебюджетных смартфонах. Фронтальный сенсор показал себя ожидаемо. Картинка мыльная, за светами, без детализации, но при искусственном освещении она нормально дорисовывается аппаратом. Можете на лайв-канале посмотреть, когда я гонял его в Твиче, там
этом есть примеры съемки у фронталки в идеальных условиях, и она неплохая. Видео на широкий сенсор снимать нельзя, что странно, короткие примеры вы сейчас увидите. Съемка с камеры, игровой смартфон и основной модуль. Это был 1080p, сейчас 4К 60 FPS. Насколько хорошо или плохо, решать, как всегда, вам. Главное, как здесь микро работает. 4К 60 FPS, дополнительная стабилизация. Двигаюсь ночь. И самый мой любимый ночной объект, что у нас со светом. Смотрим, как он вытягивает участки различные. Я вам скажу, что я вижу, что все хорошо. Что видите вы, напишите. Опять же, напоминаю, что всякие фото и исходники я в телегу свою личную скину. Но напоминаю, что это игровой смарт. И требовать от него, чтобы он великолепно снимал, не стоит. Хотя он снимает, по мне, довольно достойно. Очень даже достойно. Давайте-ка я даже X захотел сделать. Да, X10 ночью. Вы все поняли. Не надо его использовать. У фронталки ночью пытаются бьюти-режим включить. Фронталку ночью не включаем. 60 FPS, основная камера. Ночь. И вот так вы сможете снимать. Только что зависла камера, развисла. И это хорошо, потому что у Redmi у меня она не развисла. О, турбо. Но это лирика. Вот так 4К 60 FPS вы сможете снимать в магазине. И да, он игровой. Классная идея прозрачных банок. 4К 60 FPS, ночь. И вот так сможете снимать. Автофокус. Да. Но опять же, это игровой смарт. Какие претензии, как говорится. И максимум еще раз X10. 4К 60 FPS, ночь. И разумеется, не про камеру этот смарт, но вы все увидели. В принципе, этого хватит. Еще раз автофокус. Фронталка номинальная, но зато ее не видно. И это плюс. Многим она и не нужна. 4К 60 FPS, основная камера. Ну, для объектов, для съемки вполне достаточно. То есть, чтобы я не говорил, как бы я не ругал данное устройство за какие-то программные минусы, но сенсор они поставили нормальный, процессор вывозит, и да, с цветами беда, то есть есть ощущение, что это дошман с одной стороны, с другой стороны картинка более чем смотрибельна, не киношная, ну да, вот с ума сходит фокус, но капает дождик, может быть и из-за этого еще. Не пытаюсь это устройство оправдать, просто за те деньги, за которые люди его приобретали, как игровой смарт, это круто. Прям круто. Ночной рынок, ночная съемка. По ощущениям слегка дерганая с одной стороны, с другой стороны напоминаю, что я не собираюсь мучить игровой смартфон не игровыми какими-то штуками. Но для интереса, мне кажется, посмотреть, как снимает основная камера, тем более можно. Фронталка, разумеется, здесь никакая. Вот она еда. Получается по 23 рубля. 4К 60 FPS. Основная камера. А вот это уже выглядит эпично. Ну и, разумеется, у вас должен быть крепкий желудок. Как говорится, просто день еды. И еще немного основной камеры. Совсем чуть-чуть. Чтобы вы прикинули, какая здесь стабилизация. Так забавно, но фото у него получаются именно этой локации лучше, чем у Oppo X6 Pro. Вот такая магия. И видео с нормальными цветами ламп. У Oppo не так. У него искусственный интеллект, мне кажется, даже при отключении сходит с ума и цвета передает другие. И вот так ночь. Это барахолка зелени. Ну и просто барахолка. Булочных вещей. Блошиных рынков здесь хватает. Помещение. И на Oppo Find X6 Pro вы увидите в обзоре, до какой степени можно хорошо снимать все это дело. Смотрите, а ночная фронталка, которая спрятана, она снимает не хуже, чем какая-нибудь бибикеевская, да? Ну ладно, хуже. Это, конечно, интересные огни. Минусы — это ZTE, нестабильная оболочка, плюс
Фризы в играх, а это вроде бы игровой смартфон. Никакая камера, что естественно, никакой беспроводной зарядки, что тоже естественно, никакой защиты от влаги, что тоже естественно. Довольно дешевый экран. И в целом за те деньги, что я его приобретал, либо приобретали его мои подписчики, цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео сейчас, это адекватный аппарат. Не скажу, что это лучший за свои деньги сегодня, потому что сегодня цена уже другая. Я всегда скажу, что если вы хотите себе игровой смартфон, но посмотрите вы на бренды А-эшелона, которые пусть будут быстрее разряжаться, но у них будет топовый экран и лучшая оптимизация, потому что поддержка у ZTE тоже у смартфонов практически никакая. Третий эшелон. Все-таки. Не забудьте подписаться на телегу взаимопомощи, скидок и мой личный телеграм-канал. Не забудьте подписаться на этот канал, прожать лайк и колокольчик, написать в комментах, что еще купить на обзор. Всем, кто оставит любой комментарий больше 5 слов, огромное спасибо. Знаете, вы помогаете проекту. За просмотр, конечно же, отдельное спасибо всем. Ну и резюмировать мне бы хотелось, как всегда, на камеру основную данного смартфона. 4К 60 FPS. Стоит на штативе, идеальные условия для съемки, количество света прямо космос, для аудио не идеальные условия. И хочу подытожить, здесь нет LTPO экрана, который вы можете получить в принципе за эти деньги у конкурентов, не игровых смартфонов. Здесь подфризивают игры, которые вы можете получить за эти деньги у конкурентов неигровых смартфонов. Здесь, к сожалению, убогое стерео прямым текстом, не фонтанная вибра прямым текстом. Классный внешний вид и довольно посредственная, разумеется, камера. Никакой защиты от влаги нет, беспроводной зарядки нет. И в сухом остатке мы делаем что? Мы с вами решаем, будете ли вы играть на этом смартфоне, минуя аккумулятор, подключая свою зарядку, используя его по-настоящему как игровой. Будете ли вы играться с вентилятором? Нужен ли вам такой огромный смартфон? И готовы ли вы получить заведомо третий эшелон? Почему заведомо? Потому что чем чаще человек покупает смартфоны третьего эшелона, тем больше он понимает через полгода, через год, что поддержка никакая, а продать данный аппарат будет довольно сложно. Поэтому, отматывая 1000 раз то, что я повторял за этот ролик, если вы сможете его приобрести на Али выгодно, смысл есть. Если нет, смысла ноль. То есть за те деньги, за которые его продают в отечественном ритейле, это просто лютейший оверпрайс. Вас, как и меня, как бы картинка вся эта приманивает. Вас, как и меня, радует хорошая реализация Snap Gen 2 здесь. Но здесь больше-то в принципе ничего и нету. Здесь есть отличный внешний вид и все. Потому что, еще раз повторяюсь, на моем опыте, когда ты тестишь яблоки последние, Samsung последние IQO, Realme, без разницы что, и потом пересаживаешься на такой смартфон, не на Asus какой-нибудь топовый, либо на Black Shark уже допиленный, ты видишь очень много недостатков. Смысл их перечислять нету, корявые какие-то переводы, шрифт, убогое меню. Вы и так это все видите в ролике. Поэтому, если вы приобрели его, вы молодец, еще и 5000 баллов кэшбэка. Если не приобрели, подумайте 1000 раз, потому что ничего топового, кроме процессора, в этом смартфоне нет. Процессора и цены, и реализации процессора, потому что он и правда мало греется. Девайсу от меня, как от покупателя, однозначное да, как от блогера, при покупке выгодно, однозначно да, потому что это игровой смарт и таких осталось мало. Подписывайтесь с колоколом, пишите в комментах, что еще купить на обзор. Добра и удачи вам, дорогие друзья!